Сейчас я немножко почитаю, потом скажу. В круговерти дней земных не теряй, мой друг, истоков. Верь и будь среди своих. Не чурайся их пороков. В шумном множестве иных не ищи судьбы уроков. Меньше слушай глаз чужих. Правды нет в словах пророков. В испытаниях непростых не ищи черты дурного. В чашу истин вековых больше лей, мой друг, живого. И любовная лирика. Как может человек любить, забыв про время, расстояние, ночами темными бродить, покинув волю и сознание? И ждать, прощать, бежать, спешить, не опоздать бы на свидание, всю жизнь на завтра отложить, отдав ей душу и внимание. Стоять, весь мир остановить, отдав себя на ожидание, что есть у ног ее сложить, все, до последнего дыхания. На ветер жизнь свою пустить, за губ прекрасных очертания, хотеть обнять, но отпустить, отдать любовь на истязание. Хвалить, лелеять, веселить и слушать сердце замиранием, для встреч причины находить и для короткого послания. Как может человек любить до пылких чувств, до обожания, судьбу за миг благодарить от рандеву до расставания? Я думаю, пришло время сказать. На самом деле, жизнь уже не раз доказала мне, что каждый человек, который приходит, он не просто так приходит, и все события происходят вовремя. И сегодня я безумно благодарна и своей жизни, и каждому из вас вообще за эту встречу. Слишком много говорить не люблю, не могу. Ну, вот вам моя искренняя благодарность. И, знаете, это замечательно, когда есть то, что объединяет. И объединяет не просто людей, а объединяет людей, которые горят одним, у которых вот в сердце этот огонь поэзии, и вы соединяете все вот эти искорки, и получается один большой такой костер. Я желаю, чтобы ваш костер, он пылал все больше, становился все больше. Успехов вам. И чтобы наша встреча не была все-таки последней, очень на это надеюсь, такое мое стихотворение, эмоция, так скажем. Ждите, даже если встреча коротка, ждите ради робкого объятия. Ждите, даже если после лишь разлука, даже если поезда гудки, ждите, даже если опоздают, а у вас на все про все минута. Даже если нет на то причин, ждите каждой встречи, словно чудо. Спасибо вам огромное. Моя огромная душевная искренняя благодарность за сегодняшнюю встречу. Браво, Галя, спасибо. Вот, ребята, благодарю.